Слово для звіту надається міському голові Андрію Петровичу Фісаку. Доброго дня, шановна громада! Завершився третій рік нашої спільної роботи, і у відповідності до закону України про місцеве самоврядування в Україні, я як міський голова звітую перед громадою про виконання своїх повноважень у 2018 році. В році. Чергу забезпечити виконання міського бюджету, тому що бюджет це та основа кожного міста. Від якого залежить благополуччя кожного міста кошти міського бюджету чи це частина сплачених податків мешканцями міста, підприємцями, які зареєстровані та працюють на території Нікополя, саме за рахунок коштів бюджету здійснюється фінансування заходів, затверджених в міських програмах. 14 осіб осіб отримав професійну реабілітацію. Навчаючись в автошколі, 80, 855 осіб, осіб отримав знижки на оплату житлово-комунальних послуг з прийняттям, з прийняттям на сесії Нікопольської міської ради відповідних рішень по двадцяти. За 2010-2018 рік затверджено акти комісії з визначення та відшкодування збитків, завданих Нікопольської міської ради як власнику землі. Участь у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури в місті Нікополі в кількості 13 і надійшло коштів дані договорів про пойову участь понад 5 мільйонів. Ті уникнення можливості виникнення напруги в суспільстві, а саме черги незадоволення суб'єктів звернення виділено додаткове приміщення та збільшено чисельність працівників на три одиниці. Діяльність пунктів обігріву у звітному році надана субвенція 28-й пожежно-рятувальній частині у розмірі 99 тисяч. тисяч. У році на вулицях міста Нікополя встановили близько 400 додаткових дорожніх знаків. Також на дорогах нашого міста. Проводили капітальні та поточні ремонти асфальтного покриття. Таким чином ми отримали 11, понад 11 тисяч метрів квадратних капітально, відремонтованих, капітально відремонтованого дорожнього покриття. Крім звичайного графіку роботи, комунальники впроваджують технологічні новинки. Наприклад, шафи управління з зовнішнім освітленням. І в 2018 році вони вже впровадили 20 таких шаф. Та зупинятися на цьому не збираються. Згідно бюджетного кодексу. Фактично заборонено витрачати кошти на приватні багатоповерхівки. Владою Нікополя була розроблена програма сприяння ефективному розвитку, завдяки якій місто вже виділяти може виділяти співвласникам будинків фінансову допомогу. На жаль, відсутність необхідної кількості техніки та обладнання на комунальних підприємствах підприємствах не дає а, змогу впити всі проблемні питання а, в місті. Прошу передати запитання. Ну, я буду зачитувати всі а, запитання. А, я вибачаюся, але на це питання. Я міський голова на це питання, мабуть, відповідати необхідно. На рівні Кабінету міністрів Верховної Ради або президента України. Тому на це питання відповісти не можу. Я міський голова в даному випадку вибачаюсь старшого покоління. Ну я вибачаюсь, це не питання до міського голови. Ну, Сложно а... відвідати на це вітання. Это не функция сегодня в данном случае городской власти, а... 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 из... Ну, опять же на этот вопрос я ответить не могу. А... Ну, Во-первых, я такое не мог обещать. Ну, городской глава не может вмешиваться, извините, в организацию аукционов и влиять на тендерный комитет. Не вопрос, я думаю, что этот вопрос в ближайшее время у меня будет на контроле, и мы это решим. Вы же попали на этот отчет? Значит, все нормально? Ну, если вас не устраивает э, такой подход, пожалуйста, обращайтесь в суд. Если суд скажет о том, что я что-то нарушаю, ну, значит, будем исправлять. Мне не противно общаться с народом. А, были определенные трудности. А, ну, не вопрос... А, ну Я видел там, вернее не видел, а мне рассказывали о том, что вышло видео и все остальное. А, по этому факту я ничего не могу сказать по той причине, что я так понимаю, что там нет нарушений. Тысячу или пять, извините, я не могу сказать, сколько оно стоит. Ну, не смешно. Выезжал в, в управление инфраструктуры, там никаких нарушений они не выявили. Если вас это не устраивает, пожалуйста, обращайтесь в правоохранительные органы, и пусть они тогда показывают, что там есть проблемы. Вот. Кем был подписан акт выполненных работ, наказан ли подписавший за фальсификацию акта выполненных работ. Насколько мне известно, правоохранительные органы этим занимаются, и они дадут правовую оценку в данном случае вот этим фактом, если это факт, дадут оценку. В данном случае я не видел все действия, которые были в Никопольской радой, радой, Я считаю законными, а суд в данном случае скажет, даст свою оценку. Ну, во-первых, никто не игнорирует, в данном направлении ведутся работы. Ну, на этот вопрос я ответить не могу, у меня под собой, вернее, с собой нет данных, и я не должен, в принципе, знать эту информацию, извините. Не смешно, на самом деле. А, ну, вроде бы как больше нет вопросов? Пожалуйста. Андрей Петрович, так, скажите. Тому вибачте, то, що а, кажуть, ну на заборі теж написано щось. І його немає. Тому вибачте, а, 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 а я не знаю, я не чув таких. А, в даному випадку а... Мені це был новогодній подарок. Ну, вам может быть казаться все что угодно. Это ваше право. Спасибо. Ну, по поводу уважения к э, пожилым, понятно, уважение есть, выслушиваем такие вещи, ничего, нормально. По поводу информации, которую вы запросили, я думаю, отработает и в ближайшее время ее дадут, если не дали. Пожалуйста. Пожалуйста. Да, я уже ответил на этот вопрос, мне больше нечего добавить. Вы не, хочете, вы, вы не хотите ответить? Я прошу прощения, я ответил на этот вопрос, мне больше нечего а добавить. А что вы ответили, повторите, пожалуйста. А я не буду повторять. Но ну я вас спрашиваю: а вы, вы, имеете я посм... вы имеете помешиваться в работу а, КПМ? Если посмотрите видео, вы все увидите. Все понятно. Следующий, Спасибо. Следующий вопрос. Значит, был вопрос о том, что откуда ну, вы знаете, еще что я повторяю. хочу спросить: откуда вы знаете? Пожалуйста, что, телепат. Да, телепат. Насколько мне известно, после того, как вышли определенные статьи или определенные видео, мы, соответственно, отправляли туда работников УЖКХ, и не только работников УЖКХ, никаких проблем не было выявлено. Соответственно, как бы, мне нет смысла назначать было служебную проверку. То есть вы не видели, что там не было асфальта на момент подписания акты выполненных работ? Фотографии, а, видео? Я прошу прощения, я не смотрел видео. Вы не смотрите Но ни видео, буду... не читаете газеты? А, Подписан. Преждевременно и деньги перечислены незаконно. Я ну не ладно. Знаю, и посл... я не рада. Вот теперь у нас есть решение суда, которое признало действия депутатов и ваши действия незаконными, потому что вы, как главное должностное лицо в городе, подписали незаконное решение сессии. Хотя имели право этого не делать. Мы вам говорили и просили не подписывать. Теперь по этому поводу вопрос. Первый. Почему вы пошли по этому пути незаконному? Чувствуете ли вы ответственность? И второй вопрос. Когда будет вынесен проект решения об утверждении полного состава Громадской Рады и как вы лично будете голосовать? Спасибо. Я вам отвечу сразу. Голосовать я буду против. Это мое право как городского главы, точно так же как право любого депутата голосовать так, как он считает нужным. Есть три кнопки. Извините, за, против, утримался. И э, в данном случае депутаты сами определят, как им голосовать. Я не чувствую за собой вины по поводу того, что произошло. Вы, наверное, должны были чувствовать вину за то, что произошло 4 мая 2018 года. В данном случае мы не получили на сегодня тот документ, о котором вы говорите. Когда мы его получим, мы увидим и поймем, что нам нужно делать. Если он действительно суд признал и говорит о том, что мы должны вынести на сессию городского совета 35 членов Наглядовой Рады или с Наглядовой Рады, то мы вынесем, а депутаты определят, как им голосовать. Да, Т. Петрович, вы э, человек, который не разбирается ни в законах, ни в действующем порядке управления города а, прошу прощения. Спасибо я... вам пожалуйста. за ваши увертливый ответ. Я вам ответил так, как я думаю.